Победитель был предсказуем. В Общенародном фронте Бурятии уверена, что в конкурсе изначально были созданы условия, выполнить которые может только перспектива авто. Одно из таких – наличие опыта. Как раз из-за отсутствия такового к участию не были допущены зоозащитники. Однако, как перспектива авто отлавливает собак, сложно назвать опытом. На данный момент вот по действующему контракту, который там около 400 тысяч, да, явные грубые нарушения. А, Место отлова которые как бы прописаны в техническом задании, да, регистрации там и осмотры животных, животных просто на месте убивают, животные падают на месте и умирают, да, как бы, пена изо рта идет, ну что это явное как бы предположение наличие яда в этих шприцах. Один из последних случаев подтвердил версию зоозащитников. В начале апреля сотрудников «Перспективы авто» поймали с поличным. Из десяти отловленных ими собак только две были живы. Докхантеров задержали, а трупы животных отвезли на обследование. Однако дело в МВД возбуждать не торопится, ссылаясь на то, что экспертиза еще не закончена. Поражает бездействие сотрудников полиции. И только при обращении на горячую линию МВД начинается немножко, ну как бы небольшое действие. Это тоже опять-таки свидетельство о том, что как бы затягивается специально это дело, чтобы перспектива смогла ну, заключить контракт вот этот уже новый. Сейчас зоозащитники готовят заявление в Роспотребнадзор, а также в Министерство финансов с просьбой проверить управление ветеринарией Бурятии на вопрос нецелевого расхода бюджетных средств. Тем временем перспектива авто выиграла конкурс на отлов собак и в соседнем Иркутске, а также Ангарске и Шелихово, предложив и там самую низкую цену за свои услуги. Светлана Сибиренко, Евгений Козлов, Первая альтернативная.